Привет, друзья! Купил такие кроссовки. Через неделю левый кроссовок начал скрипеть. Где-то вот в этой части на носке ходишь, и когда он сгинается, издается очень неприятный звук. Искал проблему в интернете, не нашел. Все советы странные или не помогают. И в какой-то момент я решил просто спросить у чата GPT. И он ответил мне достаточно банальный, простой, но, как оказалось, вполне себе рабочий способ. А способ заключается в том, что ты просто берешь ВДшку и, пробрызгиваешь вот эти все щели маленькие, там зажимы, вот тут пробрызгиваешь, тут по бокам сбрызгиваешь, и в итоге все отлично, не скрипит, я доволен. Так что, кому надо,